Здравствуйте, меня зовут Дорошенко Лиза, я из города Сумы, мне 6 лет. В четыре года мы привели Лизочку на плавание, и на первом же занятии Лиза поплыла. Я умею плавать брасом, кролем на спине и батрухляем. Буквально через три недели после начала занятий мы начинали занятия на реке на нашей. Она уже переплывала один раз реку на спине все кто находился рядом на пляже были поражены тем что лизочке было всего лишь четыре с половиной года маленький ребенок и она так умела не боясь преодолевала дальние расстояния она безусловно талантливая девочка я думал что меня уже никто не может удивить в этой жизни но меня удивляет собственный ребенок удивляет своей многогранностью Лизочка сама фантазирует э, картины и э, рисует то, что ей ближе, то, что ей к душе. Я нарисовала Рыжика, Лисика и Кити. Я их нарисовала, потому что они мои самые любимые, а еще они очень красивые. Когда нам предоставили эти работы для выставки, мы сразу, конечно, обратили на них внимание. И когда к нам заходят художники известные, они не верят и говорят, что не может быть, в 6 лет ребенок так еще не рисует. Мы стараемся всесторонне ребенка развивать, чтобы ребенок мог понять, что такое искусство, музыка, плавание, танцы. сказала, что если ребенок талантлив, талантлив, то он талантлив во всем. Думаю, что Лиза удивит зрителя. Мы с мамой верим в это и очень надеемся, очень боимся за нее. Она не подведет. На голос дети Лиза пришла с могутнюю сброю. Вона точно вразит одного из тренеров у самисенька сердца. Секрет у песни, яку Лиза виконує на сцене. Ты волнуешься, что там много людей. Но ты же знаешь, что все эти люди твои друзья. Знаешь ты об этом? Да. Ты сегодня будешь петь песню одного из наших тренеров, да? Да. Да. Какая-то песня мы не скажем, не будем раскрывать секреты, но именно к этому тренеру ты хочешь попасть? Да, я хочу к этому тренеру попасть. Я желаю тебе удачи. Не волнуйся. Молодец, молодец. И малюнок то есть кладу, и в куточку пить пошу, щеки зори то еты. Намалюю то без солнца, щеки зори то Это же маленькая Тина

Маленькое золото. Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Меня зовут Дорошенко Лиза, мне 6 лет. Ну, ты знаешь, мы тебя все слушали, вон Тина опять плакала. Мы с трепетом, с трепетом в душе, потому что ты так чувственно исполняла эту песню. Так красиво, ты так красиво выглядишь сегодня. Спасибо. А можно вам коротенький, ну, можно я вам, пожалуйста, отрывочек одного стишка расскажу? Конечно, можно. Конечно, Давай. можно. Давай. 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 Ехали медведи на, на велосипеде, велосипеде А за ними кот задом наперед а, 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 за а за ним комарики на, на воздушном шарике, шарике А за а ними раки на хромой собаке Волки на кобыле, Не? львы в автомобиле Зайчики в трамвайчике, жабы на метле Віду ти сміюся! Пісні Клас! Ліза, привіт! Ти, ти знаєш, що ти е, першу і єдину дитячу пісню заспівала на цьому конкурсі. Це дитячий конкурс, і це от ти нам подарувала дитинство нарешті. Неприєтна, що я стала дідським автором. А -а -а. <праць> Серйозно? Спасибо большое. А, от вони як! Це ну, воно но воно справді звучало як дитяча пісня, перша. Бо всі так діти намагаються бути дорослими. А а Дітська пісня Тіни. А ми ж тут всі, всі, всі зібралися, щоб відчути дитинство. Дякую, Тіна, тобі. Дякую тобі, Ліза. Ліза, сонечко, красавиця ти наша. Тобі большое дякую за такое. трогательное исполнение. Эта песня тебе больше подходит, чем мне. Теперь я понимаю, для кого она написана. Если она станет детской песней, мне будет очень приятно стать детским автором. И, Лиза, самое главное, что я хочу тебе сказать. Ты знаешь... Конкурс такой серьезный, такой сложный, здесь столько участников, и в моей команде такие сильные ребята. Я просто не хотела бы, чтобы в батле кто-то посчитал, что ты слишком еще маленькая, и ты не прошла в финал и в полуфинал. Поэтому, э, чтобы уберечь тебя от слез и уберечь себя от расстройства и рыдания, э, я не нажала эту кнопку. Мы тебя очень любим. Ты невероятно красивая. И ты спела очень-очень музыкально. Я считаю, что ты настоящий талант. Настоящий талант. Спасибо. Спасибо тебе большое. Треба помочь. Давай я тобі допомогу. Некрасива, така. Тіна мала рацію, коли пояснювала шестирічній Лізі, що для жорстокого етапу боїв вона занадто маленька. Тренери врятували її від подальшого стресу. Досі учасники думали, що найважче позаду. Але вже зовсім скоро всі, хто пройде прослуховування на осліп, чекає нове випробування, вокальні бої, випробування для тренерів, випробування для учасників. Тут знадобиться не лише голос, а й сила духу. тримаєте за руки зараз, і від того мені ще більше. Тренери з власних команд оберуть трійки учасників. Юні артисти вийдуть на ринг і будуть змагатися одне з одним проти своїх же. З кожної трійки пройде лише один учасник. Сам тренер вирішить, хто змагатиметься далі. тепер І так, битва! Попереду ще два дні прослуховування на ослід. Сьогодні чекайте гостей з Росії. Голос, діти. Пу -пу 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 -пу. Рязань та Оренбург відрядили свої таланти. У нас знамениті пухові типу Але один з цих росіян може отримати червоне світло. Не боємо більше. Не більше. Йому не дозволятимуть виходити на сцену. Кит, виходить. Сам за себе, ну, в даний момент. І політика тут ні при чому. Головне, щоб на локалі це не відражалось. Розгадка після короткої перерви.